Всім доброго ранку. Ми приїхали в Черкаси і вже що тут будемо снідати. Приїхали моєму чоловіку показати Черкаси. Щось погода нас не дуже радує. Ми зараз сидимо, що тут. Що тут? Посмотрим, що тут. Заказали собі піцу. Я себе капу оранж, давит лимонад, и молочный коктейль. Так, оператор Турничный. наш, я так добился. Но сегодня что-то очень ветрено. А я им сказала дома, возьмите кофточки, а они мне сказали, будет так. И я в дита, а не сниму. <реш> ну, и давить так, так тоже. Сними, ну, одел мою сорочку. важно, хороший, симпатичный э, человек. Короче, ну короче, мы идем на дорогу, и моя Буся говорит, Буся, смотри, что смотри, что тут, Я смотрю, а что тут? что Как тебе кафе в Украине? Кафе в Украине нормально. <решly> <решly> Ужас дорога. У меня почки болят. Короче, еще. Я так скучала за нормальным общением с официантом, что тебе не вот так кидают меню, а с тобой как... Обращаются. прием, Ты можешь запитать, тебе все ответят. Тебе даже скажут, когда тебе принесут, типа ешь. Вообще красота. Еще? Вообще, здесь было, что было электронный меню. Я, я, не знала. Я приехал с а сразу звонил. Сразу на кнопку официант приехал, такой, готовы заказать. Чуть-чуть громче говори, бы, там не дуже чуть будет. Ну, короче. Вот эти Сейчас принесут нам кушать, и мы вам покажем, что нам здесь принесли. Если что, она будет написана. Такие чашечки. Кому надо. <різь> красиво. красиві. Людей було ці там. Це вже напої. У Давіда лимонад, полуниця, гранат, у мене капогорас, Даші полуничний милкшейк. з якимось там сиропом. Ждемо свою піцу. <різь> Паляниця. поленится. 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 Молодец. Вот нам принесли принесла партию пиццы с курикой. Я уже попробовала, это уже смачно. А ну, грузи. Вкусно? ужас. Тесто вкусное, да? Mm -hmm. Еще ждем вторую. Mm -hmm. Грузину мало мяса. Даша, тебе как? Всем приятного аппетита. Короче, было так смачно, что это все, что осталось от від другой лепицы. Дуже смачно. Давай тебя это поснимаем. поснимаем. Хочешь? Я уже накушалась. Ты хочешь третий? Да, Даша, ты накушалась? Ой, да. <laughs> Давид будет? хочет купить рецепт теста. И рецептуру. Я миллионы, их не будет. У нас в Черкасах сквер красивый, фонтаны уже включила. Вот. Литер то <связь> <связь> Красота. Дуже гарно. <связь> Солнце. Смотри, какое дерево, как это закрывает холодок большой. <связь> <дерево связь> <строит. связь> как тебе красиво? Да. <связь> Конечно, красиво. Я дуже люблю, люблю. так. Все. Коротше, ми прийшли в торговий центр Небала в Черкаси. Mm. Зараз подивимося по магазинам, що тут є. Ми вже були в Сенсай, тут дуже відрізається Сенсай від польського. Тут вже немає шов. Вот так.

на чуть до ста процентов. Спасибо. Без настроения. Почему? Потому что не конфет не купили. Уф, я забыл. Черкасский пагорт слава. Давид, тебе бесподобно Тебе понравилось? Черкасский пагорт слава. Да, да? Красивый. Красивый, красивый пейзаж. Что что? Красивый пейзаж. Смотри, вже каштан сухой. Какого Даша, тобі сподобався. Хто? Погорслав. Так, дуже. Почти почті Почти Почті черкощанин. Як себе вдома ходить. Зараз йдемо в долину троянду покажемо. Дуже зелений черка, все-таки красиво. Спустилися ми в Черкаську долину троянд. І перше питання Давіда. А де троянди? Ну, раніше були. Дуже дуже красиве місце. Зараз підемо до Дніпра. Нам туда прямо. и потом на реку пойдем. Можно реку, да? О, смотрите, что Давид себе купил. Теперь у него патриотический браслет. Это не я, это мама купила. Нет? А кто попросил? Я не попросил, а я просто сказала, что я хочу. Она брала и сама купила мне. Все. О, солнце, троянды. Вот. Там больше. Вообще меньше. Вот троянды. Называется. Вот, и видишь, троянды. это называется лавочка любви. Ага. Садись. такой ветер. Йдемо зараз на зупинку, І їдемо в сосновий двір я хочу полежати там на. пляжику спокойно. Уже солнце выходит, хорошо. Вот мы приехали из ранку, было бы уже холодно. Кто-то ремонтуют. Красоту будет сделать. Давид разбирается с солнечными часами. Такое еще не видел. Ну, я не, не одна вопрос только. Это показывает добрые часы. А минут что где показывает? Ну, надо при, приблизительно плюс-минус а. смотреть. Ну, плюс-минус дает, понятно. Ну, если телефон разрядился и у вас нема часик едете здесь и поднимаете который час, значит. Если близко десятку, значит только начало. 11. Да. Близкий 11, значит 11 будет скоро. Вот. Дальше красиво. Интересно, что? Туалет хотите? Туалет. В это очень красиво. Красунька? ночью не считается, да? Ну да. Только днем. Ну да. Только днем. Не, ну может, днем. когда луна большая и так прям ну, и, да. поиска, и фонари вот, и... Можешь быть. Я знаю, что думаю. А. Это его голова что-то поломали. И потом еще. Так выглядит. Даже не знаю, не помню, как было раньше. ровно или нет. Ну, где-то смотрит там. Наверное, там рыба видела. Рыбу. Дам на зупинку. В общем, красиво. Да? Да. Не подобается? Подобается. А вообще, какие впечатления тебе за Черкас? интересный, потому что такой другой город, такой чужие люди, другой природ. Ну красиво. Троянды, да? Да, троянды. У меня всегда есть Троянда рядом. Зачем? Смотри, у меня всегда рядом Троянда. Здесь всегда цветет. Понимаешь? У вот забыл это этот меня комплиментом и засыпает. Ой, бусечка маленькая. Видел, какая бусечка? Да. Бусечка, бусечка. Что, Дашулечка? Вот ресторан. Я Давиду показывала в Google Maps. Ту рибу. Тепер я вживую, посмотри. Зупинка. Нам потрібен 21 маршрут. Ми приїхали в сосновий бір в парк. Я купила собі ряжанку. Оце поки буде ряжанка, ой, поки я буду в Україні, поки я буду пити ряженку. Я її дуже сильно люблю, але вона більше ніде не продається. Давиду плохо. плохо. Заболел, наверное. Чихает. Температуры нет, но плохо чувствует себя. Так что еще погуляем и будем ехать домой. Торговый день. <реклама> Оглядова площадка. В Черкасах на Днепро. Красиво. Солнце, как тебе здесь? Хорошо. Красиво? Да. Я mm -hmm. тоже ряженочка уже пье. Чуть-чуть поехал в сознании. Лучше стало. Mm -hmm. Сейчас еще одну таблетку выпьешь, пусть. Как тебе ряженка? А? Ряженка, как на вкус. Хорошо. Главное я. Давид, тебя. Подожди, по подожди. По подожди, спайдер. Спайдер. Yeah. спайдер мам, тебе сюда. Все. Я сам с вами. Мы как с тобой, Даша, Даша путешественниц с портфелем. Ну, короче, значит, он жулик. Моя мавпочка, а я Даша путица. Уф, жулик не воруй. Зараз идем до Днепра вниз. Там должно быть красиво и должны быть лежаки. И с зонтиком. Лежанка, да, должны быть и с зонтиком. Угу. Без зонтика даже если. Мы идем на пляже. Лежим. взял себе три лыжечка. Нашли такое хорошее место. Не платишь, ни зонтика, ни лавочку, ни море, ни воду, ни песок, ни место, за ничего не платишь. Хорошее, короче, вижу. Это все плеши здесь. Красивый, такой хмарин. Вот. Мой сестренка идет. Я его сказал, что пробовал вода такая, что можешь я буду купаться. Чуть-чуть западет, даже не знаю, ну хочу лучше. Посмотрим, что будет. Ну покупайся и поедем лечиться. Что скажешь сейчас мой сестренка, посмотрим. Сестренка, какая вода? Холодная? Да, не точно холодная. А ты купай. А мне нормально. По-моему, здесь очень хорошо пригорело солнышко. С Ты его вкрыла. Погода как-то что-то не летняя. Очень холодный ветер. Как тебе пляж даш. Нормальный. А Прикольный, он... да? Да. Обустроенный такие. Мы булочка проснулась голодная. Голодный был Мама нам отбивнушек нажарил. Там для вас есть. теплая вода. Чуть-чуть не проникаем? Не знаю. Проверять не буду. Я не волны бегаю. и нажимать. 700 я ударил эту голову. Блядь. Писа. 50... Слава Богу, да? Готовила уже на стил. Домашні огірочки, домашні помідорчики, перчик з магазину, <гум> лавашик, бурячок з і часником, хлібчик. Папа, я тобі несу для шурпи а, черпака. Мама зробила такий медовик смачне. І лохина дуже добра. Яка лохина? Ожин. Вожинна, важливий вірь. Лухівка подивимось на шашлик. Баксюк! Не лізь Все. Сестра. Що робить? Так, така шурпа готовиться. І шашлик. Маринував грузі. предупреждаю что ты снимаешь Hello. будет вкусный шашлык конечно будет вкусный когда я готовлю шашлык все равно вкусно помощница красивая была